как обычно, я звоню, поздравляю. Тут жена у меня подняла иностранных дел, Украина подняла Министерство иностранных дел и обороны и подняла квалифицированную до того уровня, что когда пилот, бывший военный тоже, он сказал, принципиально говорит, я его вытащу. И он практически сделал невозможное на вертолете, который способен зависать в одну сторону.